У нас в гостях бариста Нуржигит Тургын. Доброе утро. Доброе утро, уважаемые телезрители. Сегодня я буду рассказывать про два очень интересных метода заваривания, которые можно заварить и в домашних условиях. Это первое иммерсионный метод, точнее пуровер. Это произведено в Японии в 1928 году. И метод аэропресса, который произведен совсем недавно, это в 90-х годах прошлого столетия в Америке. Вы точно уверены, что в домашних условиях мы сможем приготовить? Ведь у нас нет таких приспособлений. Нуржигит, знаете, я сегодня с утра поступила намного легче. Просто выпила растворимый кофе. Я знаю, что настоящие ценители кофе и баристы отрицательно относятся к такому виду напитка. Вот он не настоящий, да, все-таки вот этот кофе растворимый, который в магазинах продается? Если к этому вопросу подходить категорично, да. Это не настоящий кофе, но... Он не помогает взбодриться? В целом, да. Но у бариста, у профессиональных бариста есть принцип не заглядывать в чужую чашку. То есть, если человеку нравится кофе 3 в одном, пожалуйста. За 50 Нет, тенге. я категорически не рекомендую никому пить. Я немного, можно похвастаюсь, у меня есть свой бариста дома, автоматизированный, который все делает, перемалывает зерна, все прессует, заваривает. Ну, тебе намного больше, чем мне повезло. Итак, давайте приступим, Нуржигит. Итак, что будем делать? Почему я выбрал эти два метода? Эти два метода можно заварить и дома. Конечно, вы правы, то, что для этого потребуется много чего, но... Если что-то можно заменять, то вы сразу говорите. В целом, да. И почему я выбрал, опять же, эти два метода? Эти два метода используются еще в спешлти кофейнях. То есть эти два метода используются в профессиональном уровне. По миру проводятся чемпионаты по завариванию. И это очень интересный, прям отдельный мир. И по этой причине я хочу в первую очеред сварить вам аэропресс. Да. Для того, чтобы сварить вкусный кофе, самое главное, нам нужен вкусный кофе и горячая вода. Особо другой не требуется. Вкусный кофе и горячая вода. А вкусный кофе это какого сорта? Подскажите, мы идем в магазин, какие зерна мы покупаем, на что обращаем внимание? Отлично. Для того, чтобы заварить именно кофе альтернативный метод заваривания, нам потребуется светлая обжарка. То есть кофе легкая, делится... да, обжарка? Да, такая легкая обжарка, потому что когда кофе обжаривается, вот как вы говорите, легкая обжарка, она раскрывается в полноценной форме, то есть она выделяет все свои потенциальные вкусы и так далее. Сейчас у меня есть специальный чайник, которым я могу выставить определенную температуру. Я буду работать с температурой 92 градуса по Цельсию. Сегодня... Такой чайник даже может украсить интерьер, да, он Да. такой Очень стильный. красиво, да? А сколько он стоит? Все так дорого и богато здесь? Этот чайник, да, конечно же, профессиональный, но для наших телезрителей могу подсказать то, что если дома нет такого чайника, можно просто заварить в обычном чайнике и дать водички буквально 3-4 минуты, чтобы она остыла. Тогда вы дойдете до 95-93 градусов. Все, хорошо. Следующий наш этап? Следующий наш этап – это знакомиться с нашим кофе, который я сегодня буду варить. Это кофе из Индонезии, анаэробные обработки. Анаэробная обработка, когда кофе обрабатывается в бескислородной среде. И на аромат он очень интересный, можете услышать. В аромате мы чувствуем алкогольные Интересно, ноты. кстати, да. Индонезия сейчас страна, которая производит большее количество кофе именно в приготовлении альтернативного метода заваривания, потому что очень интересный потенциал самого кофе. Так. Этот кофе у нас приехал из Западной Явы. Индонезия – это страна, которая состоит из полуостровов. Западная Ява – самый большой остров, и там очень интересные климатические условия. По этой причине мы получаем вот такой вот интересный кофе. Ну, индонезийский кофе я впервые слышу. Обычно это эфиопский либо бразильский. Там, собственно, и выращивают вот эти сорта арабика, правильно? Да, правильно. Ага. А вот это вот что-то такое. Но я вот новое. все-таки вот благодарен тому, что у нас очень часто на кухне бывает бариста, мы их слушаем рекомендации, между прочим, сами же применяем, ну, я, по крайней мере, точно применяю в своей жизни, и я вот знаю, что вот кофе, зерна кофейные лучше приобретать в кофейнях, да, свежей обжарки, не в супермаркете, где они могут уже залежаться на протяжении долгого времени, а именно вот когда свежая обжарка, ты берешь это в кофейне, небольшие порции, и, собственно говоря, завариваешь и наслаждаешься кофе. Абсолютно. Почему так советуется? Потому что свежий кофе даст вам больше вкуса, даст вам больше запас времени, потому что если, к примеру, купить 250 грамм кофе, в среднем размере человек выпивает это за месяц-полтора. То есть, если вы возьмете уже перемолотый кофе, кофе выдохнется за это время.
Поэтому советуем покупать кофе в зернах и, как вы говорите, в неких кофешопах, да, кофейнях. Ой, Нуржигит, вы так много всего знаете, вас слушать и слушать. Я бы с удовольствием это, конечно, сделала. Дорогие телезрители, смотрим следующий сюжет, возвращаемся сразу после него и продолжаем заваривать наш вкусный, крепкий напиток кофе. Продолжаем варить наш кофе, и я накануне нашла очень интересную информацию. По легенде, в 9 веке пастух по имени Кальди увидел, как его козы ели ягоды с удивительного куста. И заметили, что после этого животные были полны энергии и не спали всю ночь. Собственно, тогда и вот открыли для себя вот эти вот кофейные, собственно, зерна, да, напиток этот кофе появился. Перевозбудились, да? Кстати, вот в самом начале говорят, что были не кофейные зерна, а вот кофе готовили из ягод, правильно? Да, это точно. Насчет легенды именно появления кофе как продукта, есть очень много вариантов, как кофе пришел к нашему обществу. Но в целом эта история, можно сказать, самая правдоподобная, потому что кофе появился в географическом плане именно в Африке, то есть это современная Эфиопия-Кения. Давайте объясним, что мы за это время успели сделать. Вы только что залили кипятком, да? За это время я смочил наш бумажный фильтр. Я использую 2 бумажных фильтра и кладу ее на сито. Почему я это делаю? Потому что я смачиваю, чтобы убрать, первый, бумажный вкус, второе, чтобы размягчить наш бумажный фильтр. Сам аэропресс очень простой по построению. Он состоит из 3 деталей. Это плунжер, это сам сосуд и сито. Так. Сейчас мы будем уже потихоньку варить наш кофе. Это целый прям механизм. Так, У дальше что аэропресса делать? есть 2 метода заваривания. Это перевертыш и есть прямой. Сегодня я буду варить именно перевертышем, потому что он очень интересный. Сегодня буду работать также с весами, потому что... Но здесь очень важно, да? Чтобы Да, это очень важно, именно точность. Но, опять же, дома можно варить На глаз. на глаз. Мы сейчас завариваем 2 чашки чая. Так, кофе, да? Сколько нам понадобится Сейчас я буду, миллиграммов? буду использовать 18 грамм перемолотого кофе. Так. 5, 6, 7. Сколько это чайных ложек? Ну вот я считаю 8. Ага. Вот. 8 чайных ложечек, 17,9. если на глаз. Так. Это вы с расчета, что вы будете готовить порцию на 3 человек, да? Или Да. на 1 человека? В целом сейчас выйдет объем напитка около 200 миллилитров, то есть около 200 грамм. Потом я беру уже Кипяток. разогретую воду Мгм. и включаю секундомер в то время, когда кофе контактирует уже с водой. В первую очередь я заливаю 100 грамм воды. Слушайте, мне бариста напоминает какого-то работника лаборатории. Ну это прям Сейчас, целое да. искусство. Тут и- Это тебе тут не 3 в одном и на кофе весы, заваривать. тут и все такие технологии применяются, все Действительно. не просто так. Мне кажется, само наслаждение, а вот заваривание кофе еще, да, наверное, у баристы? Да, именно по этой причине я сегодня принес эти 2 метода. Да. Это, можно сказать, некое расслабление. Если вы утром... Согласись, Амината, все-таки проще встал с утра, залил кипятком, да вот тебе и кофе. Но зато это настоящий кофе. И тут я понимаю, почему в заведениях иногда кофе стоит там 2000 тенге, 2500, 3000 тенге, если действительно весь этот процесс проходит. Это специально такая ложечка, да, или что это, вот чем вы перемешиваете? Да, я сейчас перемешиваю наш напиток по причине того, что контакт кофе и воды проходит меньшее количество, то есть около 2 минут. И сейчас я еще дополнительно вливаю 100 Так, грамм. аккуратно Ой, здесь. Я не могу избавиться от мысли, что мы общаемся не с баристой, а с академиком наук. Все с научной точки зрения, все выверено, все очень четко, и каждый процесс не просто так вам объяснить. И заливаем на первой минуте еще 100 грамм. Ну, Шигет, у нас с вами 2,5 минуты, мы с вами успеем все-таки попробовать. Да, мы успеем попробовать Всё, кофе. отлично. Так. Это Я один из как раз бес- сегодня быстрых не методов. выспалась, поэтому с удовольствием сейчас выпью настоящий Я себе такой представила ароматный Аминату, кофе. если вдруг она решит повторить это в домашних условиях, да, то надо будет в 3 часа, наверное, ночи тебе Наверное, да. вставать и готовить. И подождем еще еще секунды 20, чтобы дать более насыщенный вкус. Аэропресс имеет большую фору перед другими методозавариванием только за счет того, что мы можем производить давление плунжером. И по этой причине у нас чашка выходит очень сочная, очень яркая. И сейчас уже я потихоньку выдавливаю
конечно. Половина из того, что было сказано, я абсолютно не понял. Но вот знаете, вот наш редактор интересуется, у него, по всей видимости, бывают такие моменты, когда он заварит кофе и забывает про него, и спрашивает, можно ли будет потом в микроволновке подогреть и выпить. И сейчас я легкими движениями, без Мы особого Нурджигита- давления. Да, мы Нурджигита отвлекаем просто от очень важного процесса. Задаем ему дурацкие Мне вопросы. кажется, то, что мы вначале сказали, что можно это повторить в домашних условиях, надо было уточнить, что могут повторить только профессиональные баристы. Да-да-да. У кого есть пунжеры, И много свободного времени, бумажные фильтры и все остальное. И наш кофе готов. Готов? Все. Так, Всё, минутка готово напиток. есть, чтобы Амината попробовал наконец-таки этот кофе. Очень интересный аромат уже готового напитка. Мгм. Более яркий, более насыщенный. Все, Нурджигит, наливайте срочно. Амината должна будет попробовать это в эфире. Кстати, в самом и начале передать все свои вы эмоции. говорили о том, что кофе без молока. Вот все баристы, да, не любят, когда вот сахар, молоко, сироп и всякое такое добавляют в Портит. кофе. А, Вы считаете, в что целом, это как-то портит, да, настоящий вкус этого напитка? Опять же, вопрос именно встает некой этичности. То есть, если человек любит молочные напитки с сиропами, то пожалуйста. Но большая часть бариста, конечно же, пьют черный кофе, потому что со временем у бариста Потрясающе. появляется Амината? Я вот чувствую такую кислинку, он крепкий, ароматный и как будто бы легкий такой карамельный привкус. Отлично. Нурджигит, мы благодарим вас за то, что вы этим утром пришли в нашу студию и рассказали вот такой необычный способ приготовления. Кстати, я думаю, что всем надо будет подписаться на нашу страничку и пересмотреть буквально посекундно, поминутно, чтобы все зафиксировать и потом попробовать это дома повторить. А прямо сейчас короткая реклама, после чего мы обязательно вернемся в нашу студию и продолжим наше утреннее шоу.